Что, Аленка? Там все звуки, они капают как небо, они нас пугают. Пугают? А как Да. ты думаешь? А как ты думаешь, что это такое за звуки? Знаю, они капают на небе, они далеко. Там они страшные. И хочу их посмотреть в микроскоп. Такие Ален, звуки в микроскоп не посмотришь. А микробы? Микробы есть? Даня, отойди оттуда. Отойди оттуда, выйди. Я не знаю, как это звуки. Мотоцикл. Мотоцикл. На балкон. Детки, пожалуйста, выйдите в балкон.
Самолет. Подим. Сделаем по облакам. Мама, я покатал. Молодец. Ой,